очередной партнер компании Juniper Network. Решения которых, я думаю, вам представлять особо не надо, да, поэтому я очень ребят попросил не рассказывать там просто о моделях каких-то своих, которые у них есть. Потому что я думаю, что модели Juniper уже все давно знают, отлично. Це, наверное, тоже плюс-минус все знают, которые есть сейчас на рынке. Если не знаете, обращайтесь. Вот, поэтому я попросил что-нибудь новое рассказать, более интересное. Добрый день. Я думаю, что Никита оправдает эти надежды и расскажет. Здравствуйте, я хочу, во-первых, поблагодарить всех, кто остался. Очень приятно. Я, конечно, знал расписание заранее, предчувствовал, что большинство разойдется. Поэтому спасибо тем, кто остался. Презентацию я готовил, зная, что произойдет, поэтому очень мало внимания уделяется каким-то конкретным коробкам. Плюс у меня была задумка покрыть максимальное количество линеек оборудования. Это значит, что остановиться на чем-то подробно просто не получится, да и нет смысла, уже все устали. Я выбрал некоторые элементы продуктов, которые мне кажутся наиболее интересными. Причем здесь еще подчеркиваю, что те продукты, которые вы увидите, сразу станет понятно, я абсолютно не пытаюсь их кому-то сразу продать, по крайней мере, большинство из них. Это осознанно абсолютно, просто из-за того, что я хотел продемонстрировать какие-то интересные вещи. И если вас уже заинтересуют детали, то главная логика Juniper в таком, что если компания делает какие-то реальные инновационные вещи в самых высокопроизводительных устройствах, то, возможно, кому-то из вас станет интересно, если что-то инновационное в каких-то более бюджетных решениях. И тогда уже можно их обсуждать с глазу на глаз. Значит, общие тенденции рынка сегодня уже обсуждались. Я сделаю что-то похожее, но обращаю внимание именно на позицию компании Juniper. Первое – это рост трафика. Мы о нем говорим на каждой презентации. К счастью, сама проблема роста трафика, она адресуется достаточно просто. То есть она адресуется просто наращиванием способностей вашей сети. Благо дело, современные маршрутизаторы это делают достаточно успешно. Скажу дальше, почему подобный процесс продолжаться бесконечно не может, но вы об этом сами уже знаете. Откуда трафик берется, знаем. То есть огромное количество новых устройств, которые получают доступ к огромному количеству неких новых приложений. Приложений очень много. Те вендоры, которые притворяются, что мы каким-то образом можем воздействовать на генераторов контента, я, например, считаю, что это в большой степени иллюзия. Например, что Juniper может сделать против того же Netflix, который доставляет видео, например, в США? Ну, обеспечить каким-то образом инфраструктуру, это понятно. Но те игроки, которые пытаются превратить вас, а именно сервис-провайдеров, просто в дешевых переносчиков трафика с точки в точку, они, в принципе, достаточно успешно свою политику ведут уже несколько лет. И те оригинальные идеи, которые были, а именно вписаться каким-то образом в эту цепочку и получать с контент-генераторов какую-то прибыль в сторону оператора, они не увенчались особым успехом. Цифры я не буду называть по поводу продажи телефонов, это все знают. Значит, дальше по поводу роста трафика, универсальное мнение, что, скорее всего, это только начало. То есть мы абсолютно еще не подошли к моменту, когда устройства, которые являются нашими конечными потребителями, а именно, например, телефоны и тому подобное, достигнут интеллектуальности настолько высокой, которая заставит их общаться между собой напрямую. Ну, то есть это некое подобие новой сети, которая наложится на то, что есть сейчас. Конечно же, это будет, опять же, экспоненциальный рост этого трафика. Насколько он будет экспоненциальный, покажет время. Предсказания, которые есть сейчас и которые, в принципе, оправдываются последние несколько лет, то есть это универсальная тенденция, по-видимому, она здесь продемонстрирована. То есть если посмотреть на тот год, где мы расположены сейчас, мы находимся только в начале этого всего. То есть все вот эти проблемы, что оператор перегоняет огромное количество трафика и количество денег за единицу трафика приближается к нулю постепенно, к сожалению, это будет ухудшаться для операторов. Значит, известная вилка, которую показывают многие производители, заключается вот именно в том, что это происходит уже сейчас, но через несколько лет это станет критичным. То есть доходы оператора, которые он получает, их будет недостаточно даже для того, чтобы просто поддерживать собственную инфраструктуру. Таким образом, придется придумывать реально новые подходы. Вот.
Вот. И мы надеемся, что некоторые из этих новых подходов компания Juniper Networks сможет предложить. Следующая тенденция – это появление большого количества сервисов без наличия какого-то единственного приложения, которое генерит большинство доходов. Ну вот это вот killer app, то, что было раньше. Сейчас уже, конечно, этого нет, во-первых. Во-вторых, для того, чтобы реально зарабатывать, оператор должен быть максимально гибкий в своей способности внедрять новые сервисы. Я вот здесь еще не побоялся указать, отказываться от возможных каких-то сервисов. Просто в силу того, что некоторые сервисы могут не оправдать себя, и вы к этому должны быть готовы. Что может сделать компания, которая предоставляет инфраструктуру? Juniper Networks, как она может играть на подобном рынке? Ну, наша позиция такая, что мы предоставляем аппаратные решения, которые позволяют вам строить расширяемую сеть с максимальной защитой инвестиций, и тем самым вы будете обращать в нашем видении на эту сеть меньше времени. Благодаря этому вы сможете больше времени выделить на какое-то создание новых сервисов. То есть мы не пытаемся строить себе иллюзии, зачастую новые сервисы, которые оператор делает, вендор в этом помочь напрямую не может. Это только некое косвенное содействие. Вот, собственно, вот эта вот концепция длинного хвоста сервиса. Вот, если кто с ней не знаком, очень советую интересоваться этим. Значит, еще одна тенденция – это то, что об этом знают, но я хочу опять же подчеркнуть с точки зрения компании. Появляется большое количество сервисов, которые достаточно быстро выходят на передний план по прибыльности. Если какие-то сервисы выходят на передний план по прибыльности, то неизбежно они вытесняют что-то. Есть универсальный принцип, то, что, например, вот те, которые сервисы здесь показаны внизу, их доля, естественно, уменьшается достаточно быстро, но я перечислять не буду. Вот, потому что эта тенденция достаточно понятна, и мне бы хотелось сконцентрироваться на том, что может сделать производитель в этом направлении. Так, теперь что касается компании Juniper Networks и как она играет на этом рынке. Значит, первое, откуда взялась, собственно, почему, вот, если кто интересовался историей, на момент появления Juniper Networks маршрутизаторы в их классическом понимании существовали уже почти 10 лет. Рынок был достаточно насыщенным, поделенным, и тут ни с того ни с сего появляется абсолютно новая компания, чувствует себя очень успешно, и буквально за несколько лет завоевывает себе достаточно большую долю рынка. Но, в принципе, таких случаев в истории очень мало. То есть, для того, чтобы подобное сделать, продукт должен быть реально инновационным. Ну что произошло? Вы, наверное, знаете, появился М40 маршрутизатор, который был первый в индустрии по-настоящему аппаратным маршрутизатором. Конечно, это произошло как заслуга людей, которые начинали компанию, но обычно подобные вещи происходят просто в силу того, что существует компания, которая правильно расставила свои карты, собрала грамотных людей, и к моменту появления продукта индустрия подвинулась именно в сторону компании. То же самое произошло с Juniper. То есть, когда в 1994-1995 году, например, разрабатывался М40, были предсказания, может, вы слышали по поводу коллапса интернета и тому подобное. Сейчас над этими предсказаниями все смеются, но предсказания эти были очень обоснованы. Начнем с того, что люди, которые говорили, это были люди, которые стояли у истоков вообще-то интернета. То есть им стоит верить только, возможно, из-за этого. Но их предсказания не материализовались. Отчасти именно вот из-за вот этого вот момента. То есть появление М40, появление аппаратного маршрутизатора, который, кстати, здесь показано, ускорил скорость роста пропускной способности этих устройств с где-то с 1,6 раза в год до 2,2. Эта тенденция сегодня, естественно, все производители поступают именно так. То есть любой маршрутизатор операторского класса, который сегодня покупается, это аппаратный маршрутизатор. Есть там немножко нюансы по поводу, он более программируем, менее программируем, но это я пару слов об этом скажу. И следующее, вот дальше, о чем я поведу немножко речь, это то, что относительно недавно у нас появился сетевой процессор нового поколения, на котором построены самые продаваемые наши продукты. То есть, вот, если есть какая-то визитная карта сегодня компании, то на сегодняшний день это платформа MX, она построена почти вся на нашем новом чипсете.
Этот слайд я с одной целью вставил. Дело в том, что первым продуктом Juniper Networks был не M40 маршрутизатор, а операционная система. То есть, когда компания начинала работать с крупными производителями, этим крупным производителям просто-напросто раздавали, ну, то, что сейчас известно как оливка, вот, знакомый, наверное. То есть, это просто образ, виртуальный образ, который работает как виртуальный маршрутизатор. Так вот, этот виртуальный маршрутизатор использовался в сетях крупных операторов просто как тестируемый компонент, но мало того, они умудрялись даже за это сразу платить деньги, потому что была большая заинтересованность именно вот в этом конечном продукте. Ну, то есть люди, которые стояли у истоков компании, умудрились заинтересовать потенциальных будущих потребителей настолько серьезно, что они согласны были на подобное тестирование. В результате это всего линейка сейчас расширилась. Опять же, я скажу, я не буду говорить отдельно по продуктах, только упоминание о некоторых интересных вещах. Итак, первое, что происходит с маршрутизацией. Ну, я сказал, платформа MX построена на одном нашем аппаратном компоненте, сетевом процессоре. Вот. Как утверждают наши разработчики, это принципиальный новый подход вообще к разработке подобных микросхем. То есть эта микросхема не совсем традиционная, она, ну, конечно, для того, чтобы реально общаться на эту тему, надо участвовать в разработке этих микросхем. Я этого не делал. Если я правильно понимаю, главное, чем компания может похвастаться, это то, что многие годы, занимаясь разработкой подобных сетевых процессоров, внутри компании накопилось большое количество так называемых сетевых примитивов. То есть это некие описания программные каких-то модулей, которые работают именно в сети. Это позволило программировать эти процессоры. Сегодняшние ASIC, они программируются. Но они программируются не так, как программируется универсальный процессор, а они программируются простым языком неким. Так вот, Juniper накопил за многие годы накопил именно большое количество наработок, которые позволяют это делать очень эффективно. Именно благодаря этому вот этот вот один чипсет он демонстрирует то, что он демонстрирует. То есть очень широкую, очень высокую пропускную способность, одновременно с очень высокой сервисностью. Значит, здесь такая концепция, вот у нас компания пошла по довольно необычному пути. Значит, у нас пропускная способность чипсета, который стоит на всех этих устройствах, где-то 70-80 гигабит. Это значит, что самое маленькое устройство, которое можно построить на этом чипсете, это будет какое устройство? Устройство, которое будет содержать одну единицу. То есть это будет какое-то 80-гигабитное устройство. Но компания решила адресовать маркет пониже и выпустила несколько устройств, которые ограничены всего-навсего программно. То есть там стоит такая же самая абсолютно аппаратная база, там стоит тот же самый чипсет. Разница просто в том, что он ограничен по производительности, причем не по производительности, по пропускной способности, а просто по количеству портов, которые вы можете включить на этом устройстве. То есть реально цифра, с которой начинается линейка MX сейчас, это 20 гигабит. То есть 20 гигабит, ну и, конечно, до терабит, которые, возможно, на этой конференции лучше не упоминать, потому что буквально несколько операторов связи могут использовать и используют эти устройства. Кстати, Украина, я, конечно, не могу называть заказчиков, но Украина именно по параметру передовых технологий на MX, она стоит очень так в мире впереди планеты всей. Вот, зачастую Россия и Украина. Почему так происходит? Ну, это второй вопрос, но есть такое действительно. Поэтому сегодня, если речь идет о покупке устройства с производительностью 20 гигабит и заказчик нуждается в каком-то аппаратном маршрутизаторе, то мы сегодня играем успешно на этом рынке. Если кто не знаком с функциональностью, то есть на устройстве, во-первых, это полноценный маршрутизатор, в любой роли можно использовать в сети. Во-вторых, это полноценный BRAS еще. То есть наша функциональность, вот если знают, кто раньше была у Juniper E-серия, которая была флагманским решением именно как BRAS. E-серия сейчас уходит потихоньку, и вся эта функциональность была перенесена на MX. То есть, в принципе, вот сейчас, где-то с середины этого года, мы уже достаточно смело говорим, что все, что работало на E-серии, сейчас можно внедрять на MX. Вот, о 20 гигабитах я сказал. Концептуально это вот так вот выглядит. Полноценное устройство вот такое, это MX80, это 80 гигабит. Если надо что-то меньше, есть вот такая вот линейка, несколько коробок просто. У них ограничено, вот если видите, вот здесь у вас 4 десятки на борту.
Если вы покупаете так называемый X5, 4 десяток вот этих нету. Ну, кстати, интересный такой факт, дело в том, что на этих устройствах пока даже лицензии, они на честность. То есть реально, если вы покупаете такое устройство, вы реально покупаете модель. Ну, мы, конечно, надеемся, что вы купите лицензии, потому что иначе поддержки, например, не будет в ТАКе. Но аппаратная часть именно такая. Это довольно странно, потому что вот то, что я показывал на первых слайдах, дело в том, что разработка подобных аппаратных компонентов, она неописуемо дорога, и сейчас на рынке осталось буквально несколько компаний, которые могут это сделать. Это первое. Второе, это то, что, как ни странно звучит, но даже производство этих компонентов после того, как они были разработаны, это тоже довольно дорогое удовольствие. Да, и вот следуя традиции уже этой конференции, скажу, что у нас DPI тоже есть на MX. Вот. Делается он тоже на сервисных картах. Сервисная карта – это фактически карта, оснащенная просто большим количеством универсальных процессоров. Но это немножко не универсальный процессор, то есть это не то, что стоит на компьютере. Это так называемые сервисные процессоры. То есть это процессоры, которые строятся именно под такие функции. Они обычно обладают огромным количеством ядер, огромным количеством потоков и высокой концентрацией. То есть у вас есть большое количество процессоров на маленькой площади. Вот. За счет этого на платформе MX разрабатывается большое количество дополнительных приложений. Приложения делятся на те, которые разрабатывает сам Juniper, и сторонние производители. Вот, например, такие вещи, как видеомониторинг, аудиомониторинг, это все есть на MX-платформе, но, как правило, оно делается сторонними какими-то заказчиками. Просто потому, что есть уже на рынке готовые решения, которые партнеры могут достаточно просто портировать на MX. То есть фактически Juniper просто предоставляет инфраструктуру для программирования, и то, что уже существует, можно перенести на устройство, которое работает в сети. Ну, и, кстати, у нас успешные проекты, как правило, именно так и делаются. То есть приходит компания с готовым продуктом, и она хочет это внедрить на MX. Ну, так это и внедряется. Значит, следующая тенденция, которая происходит, это вот то, что показано на этом слайде, это объединение границы сети в некое единое устройство. Многие люди это воспринимают за должное, но дело в том, что реально этого нет. То есть какой-то конвергенции в единое устройство границы сети нет. Вот пример вам приведу, например, традиционно бизнес-VPN предоставляются на другом устройстве, нежели там какой-то традиционный BIOS. В мобильной сети это, естественно, вообще отдельный мир. То есть никакой полной конвергенции до недавнего времени не было. Сегодня это возможно, но пока, во-первых, операторы к этому идет достаточно туго, потому что это, сами понимаете, огромное количество тестирования, это пересмотрение абсолютно всей модели, но вот платформа MX, она как раз позволяет это делать. То есть уже сегодня у нас есть внедрение, ну не то, что есть, они традиционно так внедряются, то есть внедрение с огромным количеством MPLS-сервисов. Вместе с этим уже начинают строиться внедрения, где это же устройство работает BIOS. И следующий шаг – это объединение с неким пакетным ядром. Кстати, как пакетное ядро MX, то есть как GGSN, например, он тоже может работать. Причем, одно предложение скажу, разница принципиальная между подходом, который имеет Juniper, и подходом вообще в индустрии, в том, что наши разработчики умудрились, ну, каким-то чудом вообще сделать обработку GTPU трафика прямо в чипсете. То есть фактически это получился аппаратный GGSN, чего в принципе в индустрии пока нет. Что это значит? Это значит, что устройство Juniper, оно очень производительное, это его сильная сторона. Слабая сторона пока в том, что так как оно новое, возможно, оно не имеет всей функциональности, которая нужна в индустрии. Значит, следующая концепция, здесь я не пытаюсь что-то продать, потому что это такой нишевой достаточно продукт. Идея в чем? Так как я уже сказал, компания Juniper позиционирует свои аппаратные разработки даже для достаточно дешевых устройств, все равно наступает какой-то шаг, когда, например, тот же Trio чипсет вы не поставите под каждую базовую станцию. То есть нужно какое-то устройство, которое будет дешевле по своей аппаратной части, ну, то есть мы просто о другой ценовой категории абсолютно говорим. Но с другой стороны, компания хотела бы каким-то образом внести в это устройство свои наработки. Как это было сделано? Было сделано действительно дешевле устройство аппаратно, ECX оно называется. Ну, для общего понимания, это что-то типа вот то, что используется для бэкхола, то есть агрегационную сеть на это можно построить. Но со стороны Juniper тот плюс, который компания
описывает, это то, что этот FCX, он написан внутри программно полностью как MX. То есть работает он точно так же, как, например, ваша ограниченная сети с точки зрения программного обеспечения. То есть MPLS, например, там такой же расширенный, как на MX. Разница только в том, что это устройство построено уже на более дешевых аппаратных компонентах. И цена там, конечно, значительно ниже. Обычно подход в индустрии начинать вот это разделение намного ближе. То есть 20-гигабитное устройство полностью аппаратное с теми же самыми аппаратными компонентами, которые используются во флагманских решениях, такого в принципе нет. Так, останавливаться на устройствах я не буду. Что важно, у нас часто спрашивают по поводу системы управления. У Juniper как раз есть единая система управления, которая работает как набор модулей для разных функциональностей. И вот один из модулей, который есть, это модуль управления агрегационной сетью. В частности, там есть модуль, например, отдельный модуль для слежения за синхронизацией и тому подобное. Это тоже довольно уникальное решение. Значит, дальше, что происходит в ядре крупного оператора? К сожалению, на рынке тенденция пошла таким образом, что если вы посмотрите на классические устройства, которые расположены в ядре оператора, процессорные модули, на которых они построены, они тоже достаточно высокоинтеллектуальные. Это вообще-то недостаток, потому что львиная доля той интеллектуальности, которая заложена в эти системы, она просто-напросто не используется. Даже если взять нашу систему T4000, вот эта новейшая T-серия, но это вот производительность 240 гигабит на слот. Тем не менее, если посмотреть на нее внутри, на этой системе, например, можно иметь огромное количество VPN. Ну, Берасом, например, вы его вряд ли сделаете. Но VPN иметь огромное количество на нем возможно. Вопрос в том, можно ли сделать какой-то другой подход. Но пока, к сожалению, Juniper был первый, я потом скажу, что дальше происходит, но идея была в следующем. Нельзя ли создать некую новую микросхему, которая будет ограничена по своей способности предоставлять сервисы, но она будет очень высокопроизводительной в одном направлении. Это должен быть очень мощный MPLS-коммутатор. То есть фактически, каким образом можно удвоить вот эту вот пропускную способность на сегодняшний день? Удвоить ее можно так, только так, как я сказал, другого подхода нет. То есть надо создать некую микросхему, которая будет неизбежно менее интеллектуальной в плане сервиса, но будет обладать намного большей пропускной способностью. Именно такое и было сделано в Juniper, это платформа PTX. Насчет конкурентной ситуации я не буду говорить, но этот подход довольно, я бы даже сказал, рискованный, потому что на тот момент, когда эту платформу выводили на рынок, ну, представьте себе, во-первых, количество заказчиков, которые заинтересованы в этом, оно небольшое. Во-вторых, это принципиально новый подход к построению сети. Но, тем не менее, люди в компании, которые до этого создавали успешные продукты, верят в то, что подобный подход он будет популяризироваться. Значит, идея в том, ну, если смотреть на традиционную сеть, вот этот компонент, это просто набор ваших P-маршрутизаторов. То есть никакого BGP, никакой сервиса, никаких VPN, там ничего нет. Это просто коммутация MPLS трафика. Ну и со скоростями, конечно, которые, вот, как я уже сказал, сначала в 2 раза они превышают то, что достигается на самых производительных платформах, которые существуют сейчас в индустрии. И что еще интересно, расширяемость вот этой платформы, она всегда намного выше, чем расширяемость традиционного подхода. Потому что традиционный подход, он несет в себе бремя именно поддерживания той сервисности, которая не используется. Линейка платформы безопасности в Juniper, я не буду говорить конкретно о устройствах, где сколько интерфейсов, но интересный был подход выбран. Значит, с одной стороны, построили линейку программных маршрутизаторов, вот это вот программные маршрутизаторы, которые в себе имеют встроенную функциональность безопасности. То есть фактически компания здесь поставила на наработки в плане безопасности, которые были внутри Juniper и которые были за счет покупания, например, такой компании, как NetScreen. Если в курсе, до этого Juniper он фактически продавал оборудование, которое было результатом приобретения другой компании. Значит, с одной стороны была сделана линейка, которая работает от 1 гигабита до 10 гигабит, это программные маршрутизаторы, а вот дальше, еще скажу, программные маршрутизаторы это не обязательно недостаток. Например,
это просто один из подходов. Благодаря тому, что у вас есть программный маршрутизатор, вы на нем, например, можете делать огромное количество продвинутой функциональности, например, веб-фильтрацию и так далее. Веб-фильтрацию сделать на аппаратном маршрутизаторе намного сложнее. Если вы ее сделаете, то она будет, например, ресурсов много забирать. Вот. Антиспамы, антивирусы, контент-фильтрация, это все есть на аппаратных SRX-маршрутизаторах. Следующий шаг – это платформа безопасности, которая изначально позиционировалась для дата-центров. Значит, идея в чем? Там используются два аппаратных компонента, там используется сетевой процессор и сервисный процессор. То есть сетевой процессор он дает преимущество того, что вы можете обработать большое количество трафика, а сервисный процессор дает преимущество того, что это количество трафика можно обработать с большой интеллектуальностью. Рынок здесь поделен на некоторые подходы. Есть, например, чисто аппаратные платформы, есть более строго программные платформы. Это получилось что-то среднее. Значит, первые внедрения, которые стали успешны, это вот самый большой фаервол, 150 гигабит, кстати, 150 гигабит это сразу внедрения были. Можете себе представить, вы помните, когда айфоны появились, это вылилось в огромный всплеск трафика, особенно в американских операторах. Они сразу обратились к вендорам, естественно, за решение. Решение должно быть очень высокопроизводительным, это первое. Второе, решение должно в состоянии, например, поддерживать огромное количество сессий, то есть появление и исчезание новых сессий. Ну и по этим параметрам вот именно Juniper SRX начал выигрывать просто тендеры. Просто за счет того, что на тот момент, сейчас я ничего не буду говорить, но на тот момент это оказалось устройство, которое именно удовлетворило подобным требованиям. Причем изначально оно позиционировалось на дата-центре. Благодаря вот этой такой интересной архитектуре появилась возможность использовать сильные стороны обоих компонентов. То есть, с одной стороны, вы можете на высокоинтеллектуальном компоненте делать распознавание, например, приложения, потом результаты этого распознавания отправляются на сетевой процессор, где обработка этого трафика делается с большой скоростью. Благодаря этому высокоуровневые различные фильтрации, вот здесь набор приложений показан, они делаются на этом устройстве со скоростью, которая в принципе недостигаема и на аппаратных платформах, в силу их недостаточной интеллектуальности, и на программных платформах, просто из-за того, что они не смогут такое количество трафика обработать. То есть вот этот вот такой компромиссный подход, он оказывается здесь выгодным. Значит, что касается коммутации, здесь тоже такой достаточно радикальный продукт компания разработала. Ну, несколько слов об истории. Вы помните вот эту картинку, с нее начиналось, наверное, у всех вообще изучение, как строятся какие-то коммутируемые сети, центры и тому подобное. Зачем было 3 уровня-то? Кто-то задавался этим вопросом? Вот зачем коммутируемая сеть строилась в 3 уровня? Почему не построить в 2 уровня? Взять, например, ряд коммутаторов и второй ряд коммутаторов, которые намного более производительны. Ну, ответ довольно банальный. Ответ в том, всего лишь, что вот этот вот уровень сделать с такой огромной плотностью на тот момент было просто невозможно. Ну, то есть, если говорить о гигабит вниз и 10 десятков вверх, то можете себе представить, первый уровень ваших агрегационных коммутаторов должен обладать огромной плотностью 10-битных портов. Подобных продуктов на тот момент не было, поэтому пришлось сделать вот таких вот 3 уровня. То есть была некая степень переподписки здесь и некоторая степень переподписки здесь. Относительно недавно коммутаторы с достаточной плотностью появились. Благодаря этому подобные структуры начали строиться в 2 уровня. То есть вы имеете некий уровень, куда подключаются ваши конечные сервера, например, 10-гигабитный интерфейс идут вверх, и дальше ставятся устройства, которые обладают достаточной плотностью для того, чтобы успешно все это агрегировать. Вот. Но есть еще одна тенденция. Тенденция заключается в том, что вот вы обратили внимание на развитие технологий различных, которые позволяют делать некую виртуализацию, которая объединяет в себе несколько устройств. Ну, первый шаг, понятно, это просто какой-то мультишассийный лаг делать. То есть вы делаете несколько линков, объединяете их в бандл, и вы их можете подключать к нескольким коммутаторам, которые уже между собой там как-то общаются и заставляют эти линки успешно работать как одно целое. Следующий шаг — это некое виртуальное шасси. Виртуальное шасси, берете несколько устройств, они начинают работать.
У Juniper, как и у большинства других ведущих производителей, подобные технологии есть. Но дело в том, что можно задаться следующим вопросом. А почему не создать вообще единое устройство, которое будет выглядеть как единый коммутатор, в который включается? Это было действительно реализовано, называется это QFabrica. Ну, по ней можно делать отдельную презентацию, но я скажу всего лишь, что идея, в принципе, без особого анализа довольно понятна. То есть вы должны, у вас есть задача построить максимально высокопроизводительную сеть. Фактически это должна быть сеть, которая не обладает какой бы то ни было переподпиской. Все точки между собой общаются на один хоп, то есть они рядом расположены. И у вас должна быть возможность действительно большой расширяемости. То есть, я сразу скажу, первый продукт, который у нас вышел, он был рассчитан на больше, чем 6000 10-гигабитных портов. То есть, благодаря вот этой системе, она состоит из множества компонентов, но благодаря вот этой системе можно построить некую инфраструктуру, некую единую сеть, которая будет выглядеть как один коммутатор, в которой будет заложено 6000 10-гигабитных портов. Значит, пытаюсь ли я вам это продать? Нет. Но дело в том, что начальной фазой этого решения есть вот такой вот коммутатор, который на себе несет 48 10-гигабитных портов. И плюс он имеет на себе 4 сороковки QCP+. Так вот, компания Juniper Networks умудряется продавать это устройство по ценам, которые вполне сравнимы с конкурентными решениями. То есть просто посчитать цену за 10-гигабитный порт, у нас есть успешные внедрения, кстати, на территории Украины даже уже есть. Когда мы продавали вот это устройство не как передовое устройство QFabrica, а просто посчитать 10-гигабитные порты. То есть, если вот кому-то интересно, советую обратить на это внимание. Ну и дальше, конечно, тот фактор, что со временем вот эти устройства можно объединить в некое единое целое, это тоже большой плюс. Следующее поколение этого коммутатора, это вышел коммутатор с 16 QCP+ портами. Ну, о нем долго не буду говорить, но можете себе представить. Задумка такая, это на следующем слайде, кстати, видно, что любое из этих устройств, обычно вы подключаете туда большое количество серверов. Так как это позиционируется на дата-центр, есть большое количество опций, включая опцию просто разветвления 40-гигабитного порта на десятки, которая позволит подключить конечные системы. Но обычно это сервера. Значит, здесь еще нюанс скажу. Ключевые вопросы по поводу того, например, могу ли я подключить сервер, там, один сервер несколькими линками, будет ли у меня балансировка работать и так далее. Ну, ответы на эти все вопросы, вы можете их задавать, но так как это принимается за должное, что подобное решение позиционируется на очень высокопроизводительный дата-центр, то я уверен, что практически все вопросы будут отвечены, что да. Потому что это действительно устройство, где вот эти вот все вопросы, которые обычно задаются в дата-центре, там все предусмотрено и продумано. Вплоть до того, что сделали на начальной фазе в этих коммутаторах, их можно отдельно использовать, как, например, мультишассийный лак на них можно делать уже сегодня, просто в отдельно стоящих устройствах. Еще одна тема, которая не касается аппаратной части, это такой необычный достаточно продукт Juniper. Опять же, я его не пытаюсь продать, но вот интересно, как компания подошла к этому. Помните, первым продуктом была оливка, так называемая. То есть это просто некий виртуальный образ маршрутизатора, который работает в принципе, на персональном компьютере может работать. Компания решила пойти дальше. Решили разработать коммерческий продукт, который будет эмулировать, вот здесь ключевое слово, этого ни у кого еще нету. Эмулировать не только плоскость управления, но и плоскость коммутации. То есть фактически то, что происходит у вас на уровне чипов, оно запрограммировано вот в этом нашем эмуляционном образе. С большой поддержкой, ну фактически это полная поддержка. То есть если вы видите версию Junos там какой-то версии, то это значит, что там будет полная поддержка для Junos, соответствующей вот именно вот этой версии. И здесь образованы платформы, которые на сегодняшний день поддерживаются. То есть вот есть образ, например, для T-серии, есть образ для MX, есть образ для устройств безопасности,
И вот сейчас недавно появился образ даже для PTX. То есть вот PTX наш, ну это одно из самых дорогих решений вообще, его тестировать можно в этой вот эмуляционной среде. Разница между тем, что имеется на рынке, в том, что, конечно же, это решение поддерживается напрямую производителем, за него надо деньги платить, то есть тестирование стоит денег просто по времени, то есть покупается одна виртуальная машина на какое-то время. Еще один нюанс интересный, это предусмотрена вот такая вот конфигурация, в которой вы можете виртуальную сеть, которая построена, кстати, есть несколько дата-центров по миру. Самый большой, в США, конечно. Но, кстати, вот я пользуюсь постоянно, оно вполне приемлемо работает. Идея в чем? Вы можете построить некую сеть виртуальной, ну, фактически это в облаке, и вы можете соединить это облако с вашими реальными маршрутизаторами. Опять же, это очень удобно для тестирования. Значит, следующий интересный момент — это то, что компания дополнительно умудрилась сделать большое количество партнерств с компаниями, которые делают, например, программное обеспечение для таких вещей, как планирование сети, как тестирование сети на производительность, как, вот, например, в случае с Вантлом это построение, например, большого количества и анализ RSVP-туннелей каких-то и тому подобное. То есть фактически это приложение для построения и анализа трафик-инженерии. Различные тестирование отказоустойчивости, например, на сети. Можете себе представить, как это делать на реальном оборудовании. Это безумно дорого. Здесь же это делается в эмуляционной среде с официальной поддержкой компании и с возможностью симулировать по-настоящему большие сети. Дополнительно к этому приложению сразу сделали модуль, ну, чуть-чуть преувеличил, его не сразу сделал, недавно появился. Сделали модуль в единую систему управления от Juniper, она называется Juno Space. Сделали модуль, который позволяет строить вот эти самые топологии. То есть реально топология состоит просто текстовый файл, вы описываете интерфейсы, вы описываете, что куда подключается. Но можете себе представить, руками это делать довольно неудобно. Сейчас это можно делать в графической среде. Вот. И вот пример реального тестирования. Вот подобная топология — это реальный заказчик, реально покупал вот эти все маршрутизаторы, реально проводил тестирование. Тестирование, значит, заключалось, во-первых, в тестировании функциональности, во-вторых, проводилось тестирование на такие вещи, как отказоустойчивость. Как перестраивалась, например, система отказоустойчивости. Использовалось приложение для модуляции. То есть строилась топология в некой модуляционной среде, и потом смотрелось, что произойдет, если у меня откажет там какой-то линк. Ну и могу сказать, что благодаря вот именно вот этой вот эмуляции произошла успешная продажа. То есть достаточно оказалось тестирование провести просто в симулированной среде. Так, и последнее, ну, я не хочу отнимать время организаторов. У нас, если какие-то вопросы, мы здесь. У нас будет мероприятие в Киеве достаточно скоро. Мероприятие бесплатное, вот распорядок я написал. Если кому-то интересно, вы можете взять у меня приглашение. И дополнительно можно всегда мне написать с вопросами, либо, например, если есть желание попасть на мероприятие, то же самое. Вы можете просто взять приглашение или можете написать мне. Вот. По моей презентации все. Если есть какие-то вопросы, я могу ответить. Давайте сначала поблагодарим Никиту. Да. А теперь зададим вопросы. Ну, вопрос очень правильный. Смотрите, я показал здесь. Ситуация какая? У нас произошла ситуация, когда у нас должен был появиться NAT раньше. Если вам не сообщали, это наша ошибка, должны были сообщить. Что у нас получилось? У нас компания осознанно сделала выбор отложить этот NAT немножко дальше, но не просто отложить, а отказались от сервисного процессора, который должен был использоваться там. Вот видите, здесь вот сзади есть такой слот расширения. Сюда в слот расширения пойдет сервисная карта. Сервисная карта будет в следующем году.
Вот. Нет, дело в том, что это уже нет, потому что произошло? У нас единая вот эта вот сервисный процессор, он будет сразу ставиться далеко не только на маленький MX. То есть на нем сразу будут выходить линейные карты для больших MX, то есть там огромный проект. А вот проект именно появления сервисной карты для MX 80 для маленького, он был такой, знаете, нишевой, то есть там не было уверенности изначально. Если вам кто-то с уверенностью говорил даты именно для вот... Ну, смотрите, дело в том, что у нас политика такая, если действительно срок больше полугода, то мы очень осторожны, то есть гарантировать я ничего не могу. Сейчас по датам, я знаю, что сейчас оно находится в разработке, я знаю, что оно будет. В каком виде оно будет, как, сложно сказать, но, скажем так, там реально у нас еще, если честно, у нас не такая уж большая потребность оказалась на MX 80 для НАТО пока. Я думаю, что со временем это будет меняться. Для ближайших форматов? Ближайшие, ну, я скажу так. Первое полугодие, официальная дата, я могу ее сказать, это первое полугодие следующего года. Когда точно, неизвестно. И скажи, а этот модуль, он будет, насколько я понимаю, API или что за сервис еще на нем? На нем он будет, там подход будет точно такой же, как на всех остальных MX платформах, то есть там будет работать все что угодно. То есть в первую очередь он будет позиционироваться для НАТО. Почему для НАТО? Потому что, кстати, могу похвастаться, у нас с НАТО именно оказалась очень удачная история. Так получилось, что наше решение по цена-производительность оказалось выгодным. То есть в России у нас огромное количество внедрений. У наших конкурентов есть чудесное абсолютно решение тоже с НАТО, но по разным причинам, например, оно оказывалось или дороже, или недостаточно функциональным. А вот у нас, для российского, по крайней мере, потребителя, у нас оказалось именно вот в точку. Почему так? Ну, это, знаете, такие вещи их предугадывать нельзя. Если бы знали, если бы каждый производитель знал, что надо произвести для того, чтобы это вызвало успех, то никакой бы конкуренции не было. Да. Есть, но они очень начальные, скажу так честно. Они очень начальные. Многие делают, в России, кстати, тоже. Многие делают, но они в тестовом режиме, или небольшое количество пользователей, или вот примерно так. Да. Оно готово, и я вам скажу так. Дело в том, что прелесть-то в чем? Почему мы, например, на MX 80 начали это позиционировать? Потому что аппаратная часть та же самая. Аппаратная часть та же самая, на больших MX это уже работает сегодня. Работает у крупных операторов. Разница с MX 80 есть, но они небольшие. Поэтому мы, понимаете, там реально, если посмотреть на цену, MX 80 действительно намного дешевле, чем наши шоссейные устройства. Поэтому, в принципе, мы смело можем конкурировать сейчас, чего раньше, кстати, не было. Вот раньше конкретно, если вопрос шел о каком-то небольшом операторе, у нас просто не было таких продуктов. Сейчас они есть. Мало того, они за приемлемую цену получаются. Еще? Да? ACX нет. ACX он как задуман? Ну, ACX это реально устройство, которое было сделано для именно то, что называлось раньше бэкхолом. Мы пытаемся немножко от этой концепции уйти. Почему? Потому что в случае с Juniper, как позиционируется Juniper? Juniper говорит, что тот ACX, который ставите вы себе там куда-то под базовую станцию, он, ну извините за грубость, он никуда ничего не бэкхолит. На нем MPLS начинается сразу. То есть фактически это устройство настолько высокоинтеллектуальное, которое работает так же, как MX. Единственная разница в том, что то, что я сказал, то есть компания пошла на удешевление за счет именно более дешевой аппаратной части. Не значит, что она хуже, она просто, ну скажем так, менее интеллектуальна. Там, например, в плане аппаратной части, вот он, например, он без вентилятора, он очень высокопроизводительный, там теоретическая производительность за 60 гигабит заходит. Вот. Это устройство, у которого вот есть первое устройство и есть второе. Вот на втором устройстве уже начинаются 10-гигабитные оплинки. То есть это очень высокопроизводительное устройство. Теоретически на нем можно и сеть строить, но мы пока на это не рассчитываем, потому что мы... MX5, смотрите в сторону MX5, да. MX5 вот очень советую, просто вот Максим есть. Просто вот посмотрите сами на цену. Посмотрите сами на цену. Я неоднократно сталкивался с тем, когда я говорил с заказчиком, с которым я еще вдобавок знаком, и ни с того ни с сего оказывалось, что они удивлялись тем, что мы вполне конкурентоспособны именно вот на этом сегменте рынка.
И так просто оказалось, вот знаете, в Москве для нас, когда придумали вот эту вот систему MX5 и так далее, мы были удивлены, потому что к нам лично приехал человек, который ответственен за эту линейку, вот, и мы просто не могли поверить, что компания действительно на это пошла. Потому что, в принципе, подход действительно странный. Ну, представьте себе, то есть реально вам продается чип, который должен работать на 80 гигабит, а мы говорим вам, вы знаете, мы хотим с вас снять денег, вы заплатите только за 20. Вот подход такой. Конечно, с надеждой на то, надежда есть, надежда на то, что вы со временем купите еще лицензии, что вы, быть может, вас заинтересует еще какое-то решение вокруг MX и тому подобное. Это вот к Максиму, к нашему дистрибьютору, да. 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 Значит, смотрите, да, ну имеется в виду шассийная сеть, то есть 240, 480, 960. Да, там, понимаете, смотрите, в плане архитектуры, что сделано? Вот если подробно, скажу, смотрите, есть один чип, вот трио чипсет наш. Он впаивается, вот реально впаивается на материнскую плату в MX80. Там нет фабрики коммутации. Что это значит? Это значит, что те же самые 70-80 гигабит, которые чип может обработать, они ваши, то есть вы их используете. Второй подход — это взять тот же самый чип и впаять его, одну его инстанцию или два, на линейную карту. В таком случае что происходит? Он смотрит в две стороны, он с одной стороны принимает трафик, и тот же самый трафик он должен отдать фабрику, правильно? То есть производительная способность в таком случае этого чипа делится на два. Ну там есть куча нюансов, вы это прекрасно понимаете, но я такой упрощенный модель говорю. Вот. Значит, дальше что происходит? Функциональность браса, реально, это что? Это то, что работает на том же самом чипе. А он тот же самый, и там, и там. Разница в чем? Я вам скажу, я иллюзии не буду строить. Разница есть. Разница в том, что, например, плата управления на MX80, она намного слабее. Мало того, там как получилось? Был MX 240-480, который был на тот момент, и плата управления, которая была тогда на MX80, но плюс она не обновляется, это же фиксированное устройство, она слабее. А сейчас еще у нас появились платы управления, ну представьте себе, там 16 гигабайт памяти, например, там несколько процессоры, там 64-битная операционная система. То есть получается, что большие MX, они становятся мощнее и мощнее, а маленький MX, он, ну знаете, это отражается, кстати, на мелочах. Это отражается на таких вещах, как, например, вы делаете коммит для большого конфигурационного файла. Он у вас коммитится там долго. Но это, в принципе, ну, есть такое, да, я считаю. Давайте напишите мне уже в письменном виде, я все расскажу. Там, вот. Значит, и есть нюансы, которые посерьезнее. Например, благодаря тому, точнее, это недостаток. Из-за того, что плата управления у вас слабее, такой важный элемент, например, скорость, с которой у вас подключаются абоненты, она будет ниже намного. Я этого не скрываю, это так есть. Но понимаете, надо смотреть. У нас, как мы подходим к таким заказчикам всегда? Мы всегда говорим просто, чего будет стоить следующий шаг. То есть следующий шаг, это, например, там 480 MX с платами и так далее, ну там намного дороже. В этой ценовой категории я считаю, что мы себя чувствуем достаточно комфортно, особенно если речь идет о MX5. Кстати, насчет браса. Там еще что важно, дело в том, что лицензия, которая покупается для производительности, она просто вам открывает интерфейсы. Ну, например, то, что умеет сам чипсет, например, количество интерфейсов, количество каких-то там, сколько вы там VPN можете построить и такое, оно никак не ограничивается. То есть фактически вы получаете полную производительную способность вот этой вот аппаратной платформе, заплатив только за 20 гигабит трафика. Ну и плюс, как я уже сказал, там план компании какой? Со временем план компании сделать это лицензирование жестким. Когда оно будет, неизвестно, пока это просто нечестно. То есть пока вот MX5 у нас, кстати, реально, ну, правда, в тестовых целях, насчет там продакшена я не смотрю, да, но имеется в виду вот в тестовых целях, например, вот у нас партнеры имеется MX5, и он тестируется на всю как MX80. Но опять же, просто чтобы там продемонстрировать заказчику, попробовать это на. Еще? Я от себя, опять же, да, комментарий соображу, что действительно MX5
самое интересное решение на рынке именно входа, да, именно входа, если у вас нет денег вот сейчас на решение там, дальнейших действий, но вы видите, что достаточно в ближайшем будущем это у вас такая необходимость появится, то действительно MX5 является одним из лучших вариантов для выбора. Да? То есть он позволяет вам первично вложить больше, но зато дальше железку не менять, а просто это расти. Справедливости ради надо сказать, что рост ее будет немножко стоить, естественно, вполне логично, дороже, чем если вы сразу купили бы большую железку, да? Но тем не менее это, как по мне, не настолько важно, как то преимущество, что позволяет вам расходы по дистанции немножко разбросать и эти расходы делать тогда, когда вы к ним пришли, а не закупать сразу оборудование, грубо говоря, с неким запасом. Я думаю, ради этих преимуществ разницу в стоимости можно как-то перешить. Я еще скажу единственную вещь по поводу класса функциональности. Мы буквально недавно, 2 недели прошло или что, мы умудрились сделать специальную цену на лицензии. Ну, то есть, понимаете, получалось немножко, я не знаю, может, кто-то из вас с этим сталкивался, мы прям извиняемся. Что произошло? Люди покупали MX5, а лицензии, которые на БРАС, они же позиционируются больше на полноценный MX. То есть, можете представить себе перекос в ценах. То есть, получалось, что лицензия оказалась дороже самого. Лицензия выходила дороже самого. Ну, к сожалению, да. Мы это приняли во внимание и сделали специально цены. Но это так, это вы просто запросите, мы покажем, не знаю, устроит вас или нет, но они стали значительно ниже сейчас. Потому что мы прекрасно понимаем, что подобное просто не получится, люди не заплатят такие деньги. И мы очень заинтересованы в том, чтобы люди пробовали. Потому что, все последнее говорю, у нас с НАТом была такая история. Вот НАТ, когда внедрялся в России, никто не знал, с какой стороны к нему подступиться. Оказалось, что это действительно сложно. Реально мы попадали в огромное количество проблем. У нас реально были заказчики, которые просто были на грани. Но благодаря общим усилиям, до решения по НАТу, которое в конце концов у нас созрело, мы сейчас совершенно бесстрашно идем и очень комфортно себя чувствуем. Поэтому я считаю, что не надо бояться, все получится. Ну и да, я просто спрашивайте. Ну там смотрите, там сделано, там реально, там сделано как? Что? Там хитрая система немножко, там делается, там надо покупать 3 лицензии. Первая лицензия у вас дает вам право вообще функциональность, вторая лицензия там на продвинутой функциональности, а третья лицензия это по количеству. Количество это начинается с 4000 сейчас. То есть кратность минимальная 4000. Да, 4, 8, 16, вот так вот. Ну и последнее уточнение, что, конечно, Максим наш любимый дистрибутор, да, официальный, но тем не менее цены формирует не дистрибутор, а партнеры, и продажа только через партнеров, который является нашей компанией, поэтому за цены все-таки к нам обращайтесь. Спасибо. И тогда переходим к последнему докладу, который у нас появился в самый последний момент. Но я думаю, он стоит того, потому что будет рассказано о, ну, как по мне, проекте, который не то что по меркам Украины, по меркам Европы является достаточно большим, ну, таким серьезным, да, как с точки зрения технологической, так и с точки зрения просто по количеству оборудования, стоимости этого проекта. Наша компания косвенно, опять же, имеет к этому отношение, потому что наша родственная компания-интегратор Netway, в общем-то, участвовала в разработке и продаже, соответственно, этого оборудования. Ну, более подробно расскажут Денис Бурдук, я думаю, что многие его знают, и Виктор Подкоренко, сотрудник компании «Тискосис». Передаю слово. Добрый день, я Денис Бурдук, представитель дата-центра «Парковый». Хочу всем предложить присутствующим здесь сотрудничество с нами. То есть мы при строительстве своего дата-центра и при применении тех технологий, о которых мы сейчас расскажем, планировали, что все провайдеры, которые сейчас есть, маленькие, большие, операторы, провайдеры хостинга, доменных имен, в скором будущем смогут с нами посотрудничать. То есть, сейчас я расскажу про параметры того дата-центра, который мы запускаем приблизительно в ноябре.
где-то в середине. Будем рады вас встретить в гостях, показать более детально уже по-настоящему, как это выглядит. Ну, где-то через месяц после запуска, то есть ближе к Новому году будем рады проводить экскурсии. Значит, дата-центр, который мы строим, это первый Tier-3 сертифицированный дата-центр в Украине будет. В России сейчас существует 4 дата-центра, сертифицированных Оптавиан институтом. В Украине это будет первый дата-центр. Мощность нашего дата-центра 4 мегаватта, что будет соответствовать 400 шкафам. В дата-центре генподрядчиком по проектированию является компания Schneider, она же IPC. Оборудование, которое мы применили для инфраструктуры, это компания Schneider. Для интеллектуального наполнения мы выбрали в качестве партнера компанию Cisco. И, собственно, я хотел бы сейчас, чтобы компания Cisco представила те технологии, которые у нас будут использованы. Значит, после запуска самого ОДЦ одновременно будет запускаться виртуализированная технология компании Cisco, поэтому она фактически сразу будет готова к использованию. Те ресурсы, которые будут установлены, они подразумевают, что вы все можете арендовать частичку нашего ЦОДа в